Вот это прошлогодние саженцы. Поставлял по 4 победы. Вот, вот, вот так они у меня еле-еле просто повылазили. Тут чуть-чуть вот трошки больше. Сошел мы на Байконур. это а парижанка, что-то такое на счастье. А вот тебе сейчас покажу то, что у меня прошлогодние мои саженцы. Вот это вот оно, вот такое вот дало прирост. И вот, бачишь, и тут и, и не проснулась у вас почки. Ну, так обрежу его и все. А вот оставил. Оставил сколько я тут? Раз, два, три, четыре. Ну, разберусь. Пять. Вот все однолетний саженец. Из вегетирующего. Выше. Это Тоже однолетний. Это все, все прошлогоднее. уже тоже повыбрасывали. Ну тоже сильно нагружать не буду, потому що не буде корня у него. Це каталония. Все ще новый сорта насадив в цьому году что-то Слабо-слабо йдет ромбик. А тут ось уже полонез поднялся чуть-чуть. Рембо буде. Ну, в общем, в общем так как-то. все-все. Сейчас покажу тебе основной виноградник свой. Вот это прививки сделал в прошлом году. Черная в черное на зиму. Ну, жили. Это я Ливию привил, потому что что-то недоразумение, какой-то сорт не вызревает, горький такой какой-то. Вот это же не знаю, вот он привил фуршетный синий, что тут прет в этом году. тут, это тоже прививочки сделал. Ландыш какой-то.